Добрый день, уважаемые телезрители! Мы находимся в Скворельском районе, в Грузии. И сейчас мы посмотрим на наше демонстрационное поле, где мы выращивали дыни и арбузы. Это будет осмотр как коммерческих, так и новых сортов, которые будут на рынке Грузии рано или поздно, и на рынке Кавказа. Мы посмотрим, вкусовые качества, скороспелость этих гибридов, а также посмотрим, сделаем оценку, как эти гибриды ввели на, от момента высадки рассады до момента уборки. На сегодняшний день вегетация составляет 72 дня от высадки рассады. И мы начнем с нашего гибрида фландер, это дыня фландер передо мной которая уже созрела, уже были выборки. Это дыня ананасного типа. Средний вес этой дыни где-то в районе 4-5 килограмм. Средний вес. Значит, какое преимущество этой дыни? Это ранеспелость, первое. То есть она уже выбиралась, на 60-й день от высадки рассады уже были выборки. Большое преимущество этой дыни – транспортировка а также тонаж. Почему я говорю про тонаж? Тонаж этой дыни зависит от того, и вообще в дынях от внутренней камеры. То есть чем меньше внутренняя камера, тем сама масса дыни больше. Соответственно, и мякоть сама плотнее, что дает этой дыне транспортироваться на длинное расстояние. Имеет высокие сахара, очень сочная. И э, имеет также очень хороший товарный вид. Вот такая форма. В принципе, все дыни одинаковой, стандартной форме э, Если мы посмотрим вот этот ряд, вся ботва на сегодня зеленая, никаких заболеваний нет. И если мы перейдем вот левее и посмотрим количество дынь на одном растении. Они еще зеленые. Одна, вторая. Третья, четвертая, пятая, шестая, седьмая. То есть потенциал э, этого гибрида э, очень высокий плюсы. Я повторю, что это ранеспелость а также длительная и дальняя транспортировка. Если ее охладить можно э, постепенное охлаждение, то есть можно вести ее на дальнее расстояние. Э, дальше мы перейдем к арбузу. Это арбуз. Користан. Это наш топ, который продается во всех странах СНГ с большим преимуществом над другими конкурентами. Сейчас этот арбуз еще не дозрел, то есть вы видите, что еще края не заполнены. Какие преимущества этого гибрида? Первое. Внутренняя маленькая семечка, посевная семечка крупная, внутренняя семечка мелкая. Также большое преимущество этого гибрида, когда он выкладывается на дороге, на прилавке, если убрать с него налет, пыль, он имеет глянцевую поверхность, которая дает покупателю как бы толчок для покупки этого гибрида. То есть, когда он выкладывается на трассе, на рынках, то есть к нему первому подходят и покупают его. Вкусовые качества отменные. Также Батва, этот ряд, на котором он растет, очень мощная. Никаких проявлений фузариоза основной проблемы э, на э, этом гибриде не не было и, насколько на протяжении многих лет, не существует. То есть бывают некоторые проявления, но это нужно э, очень сильно запустить э, сам, э, саму вегетацию, само, сам уход за растением. В принципе, растение на сегодня номер один из всех. Тех гибридов, которые мы просматриваем по своей мощности. Опять же, если э, убрать э, спелые плоды, э, можно стимулировать растение с такой здоровой э, э, вегетативной массой и корневой системой, э, что даст новые цветки и дополнительные плоды. На растение фор здесь формировало э, два плода. Есть третий плод, то есть, если его правильно подкармливать и стимулировать, он даст тоже не такой большой как этот арбуз будет, эти арбузы в пределах 10-12 килограмм, то третий арбуз будет примерно около 7-8 килограмм. Так что это еще раз представляю вам Користан, номер один звезда нашего рынка, арбуз Користан компании Сингента. Итак, продолжаем. Следующая дыня, которая находится от меня слева, это новый гибрид компания Сингента Довало. Это дыня ананасного типа. Она еще не созрела полностью. Только начинаются выборки. То есть вегетация этой дыни 75 дней от высадки рассады. Какое преимущество этой дыни? Высокий стандарт. Высокий стандарт. Она примерно 2,5 килограмма до 3 килограмм. Растение дает от 3 до 5 дынь на одном растении, также при стимуляции э, после выборки э, 3-4 дынь, при стимуляции растения, если э, вегетативная масса лист будет не поврежден болезнями или механически, ее можно стимулировать для следующей волны. Э, также очень высокие сахара, и если на рынке, особенно это рынок в маркетах, э, вот такой стандарт имеет, то есть для маркетов, и особенно на поздний посев, я думаю, это идеальный вариант этой дыни новой довалу. Следующий арбуз у нас Fascination. Это арбуз бессемянный. Это как бы наш проект. Мы подбираем сейчас эти гибриды для рынка Кавказа. Какое преимущество этого гибрида? То есть он дает арбуз в размере 5-6 килограмм арбуз имеет небольшую полоску и э, имеет очень мощную вегетативную систему э, но есть нюансы по выращиванию э, здесь очень важна температура при проращивании семян так как э, другие семена прорастают при стандартных э, арбузов и при стандартных температурах и влажности э, для прорастания семян без семянного арбуза нужна высокая температура и влажность на момент посадки семян в кассеты. Тогда будет хорошая всхожесть. Если будут стандартные условия, то, к сожалению, многие семена могут не выйти. Какие есть еще недостатки этого арбуза при выращивании? Он требует много воды, поэтому многие фермеры ошибочно, не зная технологию, дают мало воды, и тогда проблемы есть в самом товарном этом виде внутренней структуры, то есть это бывает небольшое количество семечек. Вот внутренняя структура, он еще не готов, полностью не заполнен, но у него есть проявление небольших недоразвитых семян. То есть это стрессы, возможно это температурный стресс был, которые были в этом сезоне, а также возможно это поливные нормы были, перерывы между поливами или же какие-то температурное воздействие. Опять же, если в любом арбузе, особенно в бессемянном, э, мало воды, появляется трещина внутри. И также э, по форме арбуза, арбуз получается как бы треугольной формы, сплющенный. Если вы видите, что с арбузом происходит такое, то есть нужно добавлять объемы воды для полива. Тогда он заполнится и будет в полной структуре. Э, преимущество внутренней структуры и вкусовых качеств бессемянного арбуза над косточковым это то, что по структуре бессемянные арбузы э, хрустящие, плотные, э, насыщенный красный цвет, а также э, бессемянный арбуз имеет э, больше, чем в семенных арбузов сахаров на 7-10%. Поэтому я думаю, что скоро этот сегмент займет на Кавказе свое место. Давайте продолжим. Следующий арбуз, который растет на этом поле, это гибрид Роман. Значит, преимущество этого гибрида – это ранеспелость. То есть, как вы видите, по структуре он уже готов. То есть, насыщенный красный цвет, идеально округлая форма. То есть, если рынок требует округлую форму, то этот гибрид подходит идеально. Опять же, на этом поле использовалась мульча, мульчирование, как вы видите – то есть это дало еще раньше э, спелость этому гибриду. Вкусовые качества отменные. Э, и опять же, если этот гибрид высаживать э, под пленку, а также делать дуги с термосом, я думаю, он будет с вегетацией 58-60 дней. То есть на сегодня уже были выборки. И э, по вкусовым качествам, по товарности этот арбуз э, очень хорош, так как он э, выходит один из первых на рынок. Рекомендую вам в следующем сезоне этот гибрид, этот ранний гибрид, так что обратите на него внимание. Значит, продолжим с нашей экзотикой дальше. Это дыня, дыня Макабео. Это дыня сортотип сапу Вот она такая экзотическая. Она еще не готова, не готова по вкусовым качествам. Вот структура внутренняя. Когда она поспеет, она будет вот такая вот с такими полосками, пятнами, хорошая транспортировка, хорошая легкость. И опять же, вкусовые качества отличаются э, этого сортотипа от ананасного типа, который мы представляли ранее. Э, вкусовые качества немного напоминают вкус меда. То есть э, сахаристость высокая, несмотря на то, что мягкая внутренняя структура, э, сама плотность дыни очень хорошая то есть она очень плотная и э, имеет очень хорошую транспортабельность и хранение. Продолжаем. Э, следующая дыня, которую мы представляем, это дыня Massimo компании Syngenta. Она имеет вот такую интересную форму, то есть э, масса этой дыни примерно 2,5 килограмма. На сегодняшний день она не готова, так как она поздняя. В чем преимущество этой дыни? Э, эта дыня очень хорошо вяжет на кусту. То есть на растении можно посчитать 7-8 дынь образует. Соответственно, если мы убираем первые плоды готовые, то мы можем стимулировать растение для продолжения вегетативного роста и нарастания новых плодов. Опять же, очень мощная вегетативная масса. И внутренняя структура сейчас она еще не закрашена, внутренняя структура структура оранжевая такая насыщенная оранжевого цвета то есть предназначен этот гибрид для супермаркетов для ресторанов для нарезки на десерты так что эта дыня в скором будущем будет занимать определенное место на рынке в маркетах и на рынках на оптовых рынках и в ресторанах это дыня массим Следующая сортотип дыни – это дыня Мимоза компании Сингента. Эта дыня уже созрела, то есть вегетация 60-63 дня, вот высадки рассады уже были выборки. Эта дыня имеет вот такой ярко-желтый цвет, масса, средняя масса 3-3,5 килограмма. Эта дыня имеет очень хорошее вкусовое качество. Структура хрустящая, но очень э, с высокими сахарами. Опять же, несмотря на то, что э, она ранняя, она хорошо транспортируется. Она очень твердая за счет своей структуры. То есть структура хрустящая, но э, много сахаров. И э, эта дыня за счет ранней спелости, я думаю, тоже будет занимать э, на рынке свое место. Вот этот вот сортотип ела в Канарии. Вот такие даже есть экземпляры крупные. Здесь где-то около 4,5 килограмм. Это дыня Массиму компании Синьон. Следующая дыня, которую мы представляем, это дыня Иберико. Сортотип Ель де Сапо. Вот такая вот форма. Эта дыня еще не готова. То есть она будет зеленого цвета с краплениями э, таких желтеньких точек будут как бы такие темно-зеленые точки. Она будет крупная, массой до 4 кг. Основное предназначение этой дыни – это хранение и длительная транспортировка. Структура у нее вот такая внутренняя. То есть она будет с хрустящей внутренней структурой, мякотью, с очень высокими сахарами. Опять же, целевое предназначение этой дыни – это маркеты, а также длительная транспортировка на дальние расстояния. Это дыня Иберика компании Сингента. Она очень э, из как бы, сортотипов дынь, которые присутствовали здесь на демо-участке, имеет самую мощную вегетативную массу. То есть очень мощный лист. И примерно вегетация у нее будет 80-85 дней. Итак, следующая дыня, это дыня Ромола компании Сингента. Э, дыня небольшого размера, сортотип Ель де Сапо. Масса на сегодня составляет 2 килограмма. В принципе, она еще не готова. Структура белая, хрустящая, очень высокие сахара. Основное предназначение этой дыни – это маркет. И опять же, как большинство дынь сортотипа Пьель де Сапа, эта дыня предназначена для хранения и маркетов. То есть преимущество этой дыни в большом тоннаже. То есть, несмотря на то, что она дает очень много э, плодов на растении, ее можно загущать на 20-30% на от, от стандартной но, нормы э, выращивания дыни. Э, также эта дыня имеет мощную листовую массу, листовой аппарат очень мощный. Соответственно, он э, дает э, тень на плоды. И нету солнечных ожогов или пигментации. То есть эта дыня, несмотря на то, что имеет маленький размер, при загущенном посеве она дает высокие тоннажи. Так что эта дыня тоже займет свое место на рынке, в маркетах и э, также в хранении. Э, на сегодня все. Смотрите нас на Сапирави ТВ. До скорых встреч!